Всем привет, дорогие друзья! Вы смотрите «Истории на ночь». Здесь я буду рассказывать какие-либо мистические или страшные истории. Поэтому, если вы их побаиваетесь, то лучше отключите это видео. Но если же вы любите их и вам нравятся такие подобные истории, то это видео специально для вас. Поехали! В прошлом году с сестрой поехали на свадьбу к родственнице. Остались на пустующей квартире нашего деда, который умер 2 года назад. Мы с ней спали в зале, там где обычно спали, когда приезжали к дедушке в гости. Показалось мне одной ночью, что я слышу, будто кто-то в лифте едет. Лифт тогда еще был шумный и старый, слышно его очень хорошо. Остановился лифт на нашем этаже. Послышались шаги в сторону нашей двери. Думаю, мало ли, может, соседи ночью возвращаются. И тут раздался стук в нашу дверь. Я понимаю, что к нам глубоко ночью вряд ли кто-то может прийти, без предварительного звонка. Тут просыпается сестра, говорит, что тоже слышала, будто кто-то к нашей двери подошел, будто это были шаги деда. Стали мы к двери подкрадываться, чтобы в глазок посмотреть, а там никого. Стук тут же резко прекратился, а мы вернулись обратно в кровать и везде свет включили. Страшно было в темноте. Уснули мы с сестрой только под утро, и нам снился один и тот же сон. Будто открывается дверь лифта, выходит наш дед, приходит к двери, сначала долго стучится, потом открывает дверь и заходит домой. Я вижу все как будто со стороны, как мы с сестрой лежим на диване и спим. Тут дед подходит к дивану, на котором мы спали, хватает сестру за ногу, сестра просыпается от ужаса, а я от ее крика. По скриптум. Мне часто снятся сны, где я нахожусь в этой квартире ночью, стучится или звонит в дверь умерший дед. Недавно к нему присоединилась бабушка. Может быть, они хотят в свой дом вернуться. Дед умер в больнице, и во время похорон его в квартиру не заносили. А бабушка умерла в другом городе. А может, у всего этого есть другое объяснение? Ну а на сегодня это все. Если вам понравилось и вам было хоть чуть-чуть страшненько, то обязательно поставьте мне лайк. И не забывайте подписаться именно на этот канал, чтобы не пропустить новые страшилки и мистику. С вами был Андрей. До скорых встреч. И помните, что мы не одни в этом мире.